Ходунки-каталки для детей – незаменимый помощник в обучении ходьбе. Модель с 4 колесами, звуковыми эффектами и режимом качания станет отличным выбором для малышей от 6 месяцев. Изготовленные из прочного ABS-пластика, ходунки выдерживают нагрузку до 20 килограммов. Легкие, вес всего 2,45 килограмма, и удобные, они подойдут для детей любого пола. Покупайте ходунки-каталки на Яндекс.Маркете уже сегодня и помогайте малышу делать первые шаги.